преддверии Нового года я решила украсить комнату новогодними гирляндами, елками, и пришла мысль сделать камин. Ничего лучшего я не придумала, как сделать его из остатков отделочных материалов, которые завалялись у нас на чердаке. И какие-то материалы совсем немного мне пришлось докупить. Стойки я собрала из пластика. Посередине установила картонную коробку. Соединила это все вот такой вот арочкой, тоже из картона. И когда все детали подсохли, я загрунтовала свой камин бетоноконтактом, чтобы потом можно было пластик легко покрасить краской. Кирпичики я нарезала тоже из картона, приклеила их на клей титан. Далее я начала уже декорировать свой камин, но тут у кого какая фантазия. Я вот, например, нашла такой вот плинтус красивый, приклеила его по краям. Из бумажных кирпичиков сделала арочку вокруг, полукругом таким вот. Получилось очень здорово. Ну и дальше, смотрите, ребят, я взяла акриловую шпатлевку, развела ее с грунтовкой, и предварительно перед покраской я решила придать кирпичикам такую рифленую форму. В итоге получилось как настоящие кирпичи. Наносила это все такими мазками. Старалась сделать рельеф. Ну и дальше же просто красила сначала серой краской, а потом сверху проходилась белой акриловой краской. По цене, ну смотрите, у меня практически все было, за исключением нескольких там мелких деталей. Клей я покупала, в общем, какие-то копейки я потратила. Вот. По изготовлению сложность заключается в том, что все это долго сохнет, и приходилось сушить феном, подставлять обогреватель. На все про все у меня ушло где-то 4 дня. Это время было потрачено не зря, потому что камин получился действительно очень красивым, эффектным. Ну и если вам понравилось мое видео, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, этим вы поможете мне развивать его. Буду вам очень признательна, благодарна, тем более в преддверии рождественских и новогодних праздников. Я думаю, сделать небольшое, маленькое, доброе дело будет не так уж сложно. Ну что же, всем спасибо за просмотр и до новых встреч, друзья.